Музыка, здравствуйте, это Влад и новый авторский рассказ моего канала «Удивительные истории». Лариса, напряженно ловяк, быстро кидала вещи в рюкзак. Одна смена. Одежды, зубные щетки, документы. Что еще им может понадобиться? Мысли путались. Она боялась набрать лишнего веса, который мог серьезно замедлить их передвижение, и в то же время опасалась, что может забыть что-то очень нужное. И как она вообще оказалась в ситуации, когда вынуждена посреди ночи бежать из собственного дома, прихватив с собой только самое необходимое? Ведь жизнь ее, казалось, складывалась просто идеально. Очень многие девушки позавидовали по ее судьбе и ее удачному замужеству. Тогда, казалось, целую жизнь назад Лариса и сама считала, что вытащила счастливый билет. На нее обратил внимание богатый, влиятельный человек. Серьезный бизнесмен именно на нее. Тогда она была совсем еще молоденькой. Студенткой. Впрочем, университет вскоре пришлось бросить. Новоиспеченный муж был против учебы. «Зачем тебе это?» — спросил он. «Лишняя трата времени. Работать ты все равно не будешь. Я тебя полностью обеспечу. Так что просто сиди дома, занимайся хозяйством и наслаждайся жизнью». Тогда она только порадовалась такому предложению. Ей в самом деле хотелось заниматься домом, воспитывать детей и оставить все прочие заботы мужу. Тем более, что Витя и в самом деле мог дать ей все, что необходимо. Казалось, что ей предлагали поистине райскую жизнь. Проблемы начались практически сразу. Вот. Только сперва они совершенно не казались таковыми. Любые покупки, вплоть до банальных колготок, приходилось согласовывать с Витей, но это казалось справедливым. В конце концов, он ведь зарабатывал деньги, так что имел право контролировать, на что они уходят. Но чем больше времени проходило, тем более строгим становился этот контроль. И очень скоро Ларе пришлось доказывать супругу, что ей действительно необходимы некоторые средства гигиены. Одновременно с этим происходили и другие события. Все больше и больше становилось запретов и придирок. Довольно скоро нельзя было даже общаться с подругами. Виктор считал, что они плохо на нее влияют. Правда, все это происходило настолько медленно и плавно, что Лариса с трудом замечала ухудшение положения. А если задумывалась об этом, то поспешно напоминала самой себе, как же ей повезло с мужем. Ты живешь в шикарном доме. Он и сам напоминал ей об этом по 10 раз на дню. Ни в чем не нуждаешься. Все у тебя есть. И это благодаря мне. Можно же проявить хоть немного благодарности. А потом родился Стасик долгожданный, и Ларе начало казаться, что теперь-то точно все будет по-другому. Витя радовался, ведь у него, наконец, появился наследник и даже поначалу стал более благородно относиться к женщине, которая подарила ему это чудо. Счастье продлилось недолго. Вскоре все вернулось на круги свое, а потом стало еще хуже.
Ребенок довольно быстро стал раздражать папу своими криками, а заодно и тем, что Лариса теперь уделяла гораздо больше времени новорожденному, чем своему мужу. Она пыталась объяснить, что по-другому никак, но он ничего не желал слушать. Так что в конце концов дело дошло до рукоприкладства. Но даже тут Лара не решилась уйти. В голове роилось 1000 вопросов. Куда она пойдет? Как будет жить? На что? Без образования, без какого-либо опыта работы, с младенцем на руках? А что, если муж не захочет их отпускать? У него ведь и деньги, и связи. Захочет — найдет. И страшно было представить, что могло произойти в таком случае. Виктор же будто чувствовал, что жена никуда не денется и даже не предприметки. В итоге начал ей изменять, хотя, наверное, точнее будет сказать, перестал скрывать измены. Для него стало нормально возвращаться домой насквозь, пропахшим чужими духами, а потом небрежно бросать супруге рубашку, измазанную в губной помаде. Мол, на, постирай. Неизвестно, насколько бы еще хватило ее терпения, которое ей самой иногда казалось бесконечным. Однако, когда сын немного подрос, Витя обратил свой гнев и на него. Сперва просто кричал, потом стал бить. Мальчик был совершенно запуган, стал заикаться, боялся любых громких звуков. За это ему тоже попадало от отца. Ну а кроме того, одноклассники стали насмехаться над ним. И вот тут Лариса осознала окончательно, так дальше продолжаться не могло. К тому же, планируя свой побег, она залезла в планшет мужа, чтобы посмотреть кое-что в интернете. Своих гаджетов ей иметь не разрешалось и случайно. Обнаружила там переписку с юристом. Похоже, Витя собирался развестись с ней. Но вот сына зачем-то оставить себе, лишив ее родительских прав. «Я дома», — раздался от входной двери пьяный голос супруга. Лара вздрогнула и тут же закинула под кровать Стаса наполовину собранный рюкзак. Обругала себя последними словами. Не успела все-таки, но делать было нечего. Пришлось спуститься к мужу, который даже не пытался скрыть от нее, что он вернулся от какой-то очередной любовницы. Вечер, на удивление, прошел тихо. Виктор был так пьян, что даже не обратил внимания на отсутствие ужина. Но завтра он, конечно же, об этом вспомнит. Правда, Лара надеялась, что к тому времени они будут уже очень далеко. Сейчас же уложила супруга спать и прилегла рядом. Но как только убедилась, что он заснул, сразу выскочила из кровати. В голове неожиданно прояснилось. Лариса быстро сообразила, что еще нужно взять с собой. Затем, дрожа и оглядываясь, залезла в свой тайник и достала деньги. Даже не помышляя о побеге, она все же понемногу откладывала их втайне от мужа. Ну так, на всякий случай. При том контроле, что Виктор установил за ней, сделать это было не так-то и просто. Но теперь можно было только порадоваться, что ей это все-таки удалось. Закончив со сборами, Лара разбудила сына, вручила ему небольшой рюкзачок и
Дала знак «Веди себя тихо». Он все понял правильно. И, стараясь не шуметь, вдвоем они выбрались из дома и направились в сторону вокзала. Их обоих ждала неизвестность, но даже это было лучше того, что происходило в их собственном доме. «Мам, мы же больше не вернемся к папе?» — спросил Стас. В его голосе звучала надежда, но вместе с тем и страх. Он опасался, что этот ночной побег не настоящий, что это какая-то странная уловка, а к утру они снова окажутся в том страшном доме. И куда он совершенно не хотел возвращаться. Конечно, нет. Лариса поспешила его успокоить. Попробуй поспать. Впереди еще долгий путь. Они едва-едва успели на последнюю электричку, отходившую в нужном им направлении. Лара надеялась, что получится попасть на более ранний поезд. Впрочем, поразмыслив, сочла, что все к лучшему. В том состоянии, в котором Вет вернулся домой, проснется он еще не скоро. Но значит, и искать их начнет гораздо позже. К тому времени они уже будут в безопасном месте. Ну, по крайней мере. Хотелось на это надеяться. Лариса постаралась как можно лучше продумать все детали побега. У Стаса только-только начались каникулы, а значит, не нужно будет ходить в школу. Ведь не сможет выкрасть его оттуда и не сможет предъявить, что она лишает ребенка образования. А учитывая его планы, это было немаловажно. Используя планшет мужа, она нашла в интернете несколько объявлений о сдаче в аренду домов, довольно сильно удаленных от цивилизации. Такие были дешевле, а обнаружить их было труднее. Выписав номера хозяев на листочек, Лариса почистила историю браузера. Звонила и договаривалась с телефона автомата каким-то чудом, не только сохранившимся на их улице, но и вполне работающего. Теперь же оставалось только добраться до того места, на которое в конечном итоге и пал ее выбор. Правда, сперва нужно было доехать до станции, на которой останавливалась. Хорошо, если одна из десятка электричек. Ну а потом до нужного места раз в 2 дня ходил автобус. И вот теперь, из-за случайной задержки, они упустили его. Впрочем, сдаваться никто не собирался. Лариса решила, что придумает что-нибудь прямо на месте. «Мам, а мы что, на улице будем ночевать?» — спросил Стас. «Ив». В голосе его звучала усталость. Они вышли из вагона на всеми забытом полустанке и теперь уныло оглядывали окружавшую их пустынную местность. Лариса даже не подозревала, что бывают подобные места, и, честно говоря, даже растерялась.